Знаешь, бабка, базар есть. Сюда смотри в натуре. Здесь бычара один жил в квартире. Сейчас ушел в несознанку. Базлает, что кучерявка не проканала. Вот его рожа. Ты, сявка, ты ботало-то свое не напрягай. Давай без бодаловки. Обрисуй тему мне за этого фраера. А если будешь баланду травить, я тебя на ремни порежу. Извини, бабуля, ты здесь смотрящая по подъезду, походу. Нас интересует только этот пассажир. В этой хазе живет один терпило ластоногий. Шнырь по масти, мля. Быка вашего давно не видала. Но с ластоногим трется шерстяной, с большим клювом. Скобарь темнила по жизни. Отвечаю, эти два педигрипала ходят по тонкому льду. Так вот кто нам бороду причесал. Назад и задинамил всю нашу контору. Пойдем-ка проведаем этого по***. Фарту масти, бабуля. Все мои сбережения, все мои драгоценности в этой баночке. Димас, хватит гуся душить. Иди на кухню, чифир остывает. Где этот носатый? Меня прессовать не надо. Это не я мотор скрутил, братва. Это не я. В натуре, это ж этот нам движок от мерса впарил. Вот это фарт. Бурый нос собственной персоны. А мы тебя ищем, падла. Эй, братва, этот валет нас кинул. Предъява к нему есть. Он нам тоже должен. Непонятка выходит в натуре. Ладно, братва, везем его в лес. Там решим, что с ним делать. Если он бабки не вернет, вилы ему. А кто за проезд заплатит?